Начиная с весны оживают насекомые, некоторые из которых очень опасны. Энцефалитный клещ в Якутии не так давно, но начиная с 2001 года укусы регистрируются каждый год, и их становится все больше. Какова статистика и как можно защитить себя и свою семью от заражения опасным вирусом, узнавала Лана Ильина. В прошлом году зарегистрировано 340 случаев укусов клещом человека в 19 районах республики. Самое наибольшее количество случаев в Намском ОВОСе. Клещи являются носителями возбудителей различных инфекционных заболеваний, в том числе тулеремии, клещевого боррелиоза, клещевого вирусного энцефалита, эрлихиоза, моноплазмоза, ну и других. Да? И самым опасным из них является клещевой вирусный энцефалит, при котором поражается центральная нервная система. Ежегодно клещи мы обследуем в лаборатории особо опасных инфекций на наличие возбудителей инфекционных заболеваний. В прошлом году было обследован 271 клещ. При этом в 7 случаях был выявлен положительный результат на клещевой вирусный энцефалит. Защититься от укусов клеща, находясь на природе, можно, одевшись соответствующе, носить светлые вещи, на них клещ заметнее, заправлять брюки в высокую закрытую обувь, носить рубашку длинными рукавами с плотно прилегающими манжетами. Самая верная защита от клеща – прививка. Чтобы была хорошая защита от клещевого энцефалита, нужно получить 2 вакцинации. Это вот мы сегодня сделали, допустим, через 2 недели это экстренная схема. 2-я вакцинация, если плановая схема, то через 4 недели. Чтобы хорошая защита была от клещевого энцефалита, нужно 2 прививки. И защитный титр антител формируется только на 2-ю неделю после 2-й прививки. 3-ю прививку мы делаем через год от 2-й. Это будет базовая вакцинация, а затем 1 раз в 3 года. В этом году с наступлением теплой погоды зарегистрировано уже 6 обращений по поводу укуса энцефалитным клещом. Лана Ильина, Арсен Степанов, Якутск.